Сегодня я хочу рассказать вам о неожиданном решении многих проблем. Среди них грипп, простуда, кашель, насморк и даже менструальные боли. Единственное, что вам нужно сделать, это смочить ватный тампон в 2 столовых ложках 50% спирте и поместить этот пропитанный ватный шарик в пупок. После применения этого способа, вы моментально станете расслабленным и боль у вас исчезнет. Это очень эффективное традиционное лечение, которое очень часто используется в лечении судорог и мышечных болях. Это альтернативное решение гораздо лучше, чем многие медицинские препараты, так как он не имеет никакого побочного эффекта. Всякий раз, когда вы слегли с гриппом или простудой, все, что вам нужно сделать, это смочить ватный тампон в спирте, затем выдавить излишки алкоголя и после чего положить ватный шарик в пупке. Если вы хотите получить мгновенное облегчение во время менструального цикла и при болях в животе, то данное средство тоже может вам помочь. В мгновение ока вы будете чувствовать себя намного лучше. Как помочь себе при травме? Быстрее восстановиться и активно продолжить заниматься любимым видом спорта? Мы предлагаем вам еще один удивительный метод. Делайте очень эффективное и проверенное средство – компрессы из медицинской желчи. Прикладывайте их на ночь, на поврежденные участки. Видео несет ознакомительный характер. Перед применением рекомендуется проконсультироваться с лечащим врачом.